Привет, друзья! На улице снег, ветер. В общем, добрался до речки, дороги перемело. С помощью холода сейчас нашел глубину, хорошую ямку, где-то 4,5 метра. Поставил палатку, залез в нее. Вот. И теперь буду сейчас закармливать лунки и рыбачить. Закармливать буду сегодня. Вот у меня тут хлеб, сухари вернее, дробленые, и дробленые семечки жареные. Сейчас все это перемешаем, закормим и будем рыбачить. А в качестве наживки у меня сегодня опарыш белый. Будем искать леща. Ну, кто подойдет, плотва, густера. Ну, в общем, погнали. Да, странный народ рыбаки. Вроде сиди дома в такую погоду. Ветрище. Вероятность клёва минимальная, но что-то с головой видно. Так, все семечки высыпаю. Так, маловато. Вот такая смесь получилась. Все, сейчас закормимся и будем ждать. Такой фиксатор сделал, то поджимаю, чтобы кормушка не открывалась. Вот все, ждем, пока опустится, и немного подождем, чтобы наш хлеб, сухари напитались водой и не всплыли, остались на дне. Все, дно. Сейчас буквально чуть подождем. Чуть приподняли. Раз. И все. Все там. Сейчас в каждую лунку буквально вот по кормушке засыплю. И думаю, пока хватит. Глубина здесь 4,5 метра. Ну, если считать толщиной льда, наверное, ближе к 5 уже. Да, вот в этой лунке видно, как сухарики уже поднимаются наверх. Ну, получается, что у нас течения нету. И это хорошо. Прикормку в сторону не будет сносить. Ну да, стоит, наверное, все-таки немножко подождать.
С одной стороны, хорошо, сухарики вверх поднимаются, тем самым приманивая проходящую мимо рыбу. Так вот. Насажу по одному опарику для начала. У меня тут два крючка. Один повыше, другой пониже. Ладно, сюда два насажу. Вроде два крючка. Все, вот так за попку. Прям за самый-самый кончик. Раз. Все. И погнали на дно. Леска у меня черная. Ее более видно на снегу. Если где-то зацепилась, сразу видно. За эти льдышки, вот когда цепляется белая, ее не видно. А эти черные, вообще комфортно. Так, все, глубину нашли. Раз, первая. И буквально подниму сантиметров 5 от дна. Ну и пускай стоит. Посмотрим. Будем ждать, когда подойдет рыба. Че, свечки зажгли? Клёва нету. Осталось начать молитву, что ли, читать, чтобы клевать начало. Да. Ну, прошло где-то полчаса. Где-то метр от дна тычки есть. Самое крайнее где-то 2 метра. Ну, в толще воды в середине, получается, у меня находится. 2 метра от дна. И тишина. Не знаю, где она, на какой глубине. Но пока ничего нет. Ждем. На улице ветер не стихает. Да, и мороз, по-моему, крепчает. Ну, ждем, ждем. Поклевка. Эх. Какие-то непонятные тычки сейчас были. Но просечь не получилось. Ага, вот опять. Опа, есть. Что-то есть. Но очень маленькая. Окунь. Блин, представляете, окунь подошел. Так. Пока оставлю я его. Потом в кан положу. На живца пойдет. Окунь нам нежелателен.
Ладно, ждем дальше. Да, чай попить, согреться маленько. Поклевочка. И все, тишина опять. Подойдет кто-то, тюкнет, и все. Похоже, что мелочь все-таки. Вот это опять. Опа. Никак я его не просеку. Ну ладно. Опа, есть. Есть. Ну, что-то не крупное. О, плотвичка. Ну, хоть кто-то подошел. Ну, клюнул на опарика. Тут у меня силиконовый мотыль сидит вот. Так, обманочка. Такая довольно-таки прям очень-очень похожа на настоящего. Ну, все. Плотвичка, может, пойдет на живца. Оставим. Есть. О, что-то покрупнее подошло. О, это уже хорошо. Сверху посыпал прикормку. Видно, она падает. Теперь на верхний крючок взяла. У меня стоит такой вот клоп. Уже облез весь. Но работает. Ну, это уже можно в сторонку положить. Сюда вот. Отлично. Отличненько. Все. Ну, ту оставлю также на дне. Может, все-таки на дно кто-то лещ покрупнее подойдет, со дна подберет. Сейчас поставлю такой пенопластик. Вот. Чтобы лучше было видно. Ну, обычные типа бойлы такие, пенопластовые. Делаю так вот надрез до середины. И на... Ух, ничего себе! Вот это загнуло. Вот это да. Их, ничего себе! Тут в лунке кто-то стоял, оказывается, у меня. Смотрите, опять поклевка. Сейчас сюда вот поставим. Тоже такое, чтобы было видно. Хорошо. Они и весят ничего. И поклевку видно хорошо. Все 3 лунки так присыпал сверху слоем прикормки. Она будет постепенно как раз намокать и вниз падать, привлекая рыбу. И тем самым
Я так считаю, что рыба все-таки боится вот этого света, что с лунки падает туда им в темноту. И поэтому осторожнее подходит. Сейчас у них там с лунки так не будет свет сильно падать. Я думаю, рыба будет подходить все-таки. Ну, посмотрим. Есть такие у меня стельки с электроподогревом. Когда на одном месте сидишь, пальцы начинают подмерзать все равно. В какой обуви ты бы не был. Вот. Сейчас поставлю стельки. Ну, штанины не буду проводить провод. А так выведу, так как на месте сижу. И включу. И будет огонь. Стельки у меня на канале есть обзорчик. Я уже показал, рассказал, что как. И сейчас буду тестировать уже в минус 15 сегодня. Все. Вот так вот я их вывел наружу из сапог. Подключаю к пауэрбанку. Нажимаем кнопочку и ждем. Через сколько пойдет тепло. Все, прошло буквально полминуты. И прям тепло пошло. Я нагревательные элементы передвинул ближе к переду, к пальцам, чтобы пальцы грели. И прям чувствуется, да, комфортно. Ну, пауэрбанк у меня большой, на 24 тысячи ампер-часов. Лет ему уже тоже немало, лет 6-7, наверное. Но до сих пор свою функцию выполняет и довольно-таки неплохо. И на морозе, и на жаре. Красота. Опа. Есть поклевочка. Опа. Что-то идет. Опа, плотвичка. Теперь на нижний взяла. Побежала. Вот такая вот. Ну, не крупная. Но уже вторая. Отлично. Сейчас опарика подсажу посвежее и снова закину. Не хочет и все. На игру, ребята, взяла. Так вообще никак не хотела. Решил поиграть. И сразу же поклевка. Так.
на живца пойдет. В общем, решил поставить гвозди шарик такой цвета серебра. Со дна не клевала, а вот чуть поднял на метр, сразу поклевка. Все-таки рыба стоит метр от дна где-то, потому что со дна вообще вот эта вот улочка стоит со дна, вообще ни одной поклевки нет. Опа. Есть, кто-то есть. Ага. Ну, можно сказать, оставим. Еще, может, на живца пойдет. Бросим ее. Устроила меня тут погром. Поймать не могу. Все, леску спутала. Собака. Вернее, не собака, а рыба. Опа. Есть остановочка. А, окунь. Блин. Окунь-шмокунь. Ладно, тоже оставим. Такой миленький. Тоже на живца пойдет. Какой глазастый. Так, едем дальше. А дальний так и молчит, который на дне стоит. Так и не хочет на нее клевать. Ну что, стельки греют хорошо. И аккумулятор сажает хорошо. Ну, у меня не полностью еще был заряжен. Но если периодически включать их, то на день хватит. А так у меня были включены 2 часа. Ну, четверть батарейки вот этой съели. Ну, еще холод все-таки. Сам аккумулятор мерзнет. Если это было бы, он лежал в кармане во внутреннем, в тепле, и провода были продеты через штанину вовнутрь, я думаю, аккумулятор хватит на дольше. Стельки греют отлично, прям сидишь комфортно, ногам тепло, не жарит сильно. Еще бы рыбу клевала бы и грела мне душу. Все-таки когда клюет рыба, и самому становится теплее как-то от этого, то что она клюет. А не вот так вот сидишь, ждешь ее. Снова сейчас включил стельки, ноги стали замерзать. И прям класс. Классно пошло, прям тепло. Пальцы отогреваются сразу. Становится тепло-тепло. Я их засунул прям под шерстяные носки, в чулки. Положил. И классно, прям классно. Я считаю, ноги в тепле. Считай, уже полдела. Уже не замерзнешь. На сегодня у меня вот раз,
2. И вот 3. И 3 живца еще плавают. Или 4 у меня их там. В общем, тут они все. Отлично. Ага. Вот свежего парика насадил, сразу поклевка. Опа, есть. Эх, сход. Снова идем вниз. За ним. Кто он там? Поклевка. Вот она. Опа. Хороший живец. Отлично. В кан. Идем дальше. Ничего себе. Мелкий окушок клюнул на игру. Вот такая рыбалка получилась. Время обед, пора домой, все. Удалось поймать 3 плотвички небольшие. И наловил живца. Вот они мне. Следующая рыбалка, думаю, будет на жерлице. Поедем за щукой. Все. Всем, кто смотрел, спасибо. Ставьте лайки, не забывайте подписываться. Всем пока.